необычная история. Но, возможно, она касалась именно тебя. Ароматы твоего парфюма не забуду никогда уже. Ты напоминаешь о себе безумно, как красиво проглотив свою жизнь. Пепельница вкусным шоколада, кока-кола, газировка number one. Фрикадельки ты раскусываешь сразу, килограммы сладкой воды, это рай, твой рай, твой рай. Алена, пожалуйста, давай я просто нам эти путевки. Алена, ты понимаешь, мы не выиграем эти путевки в этих долбанных чипсах. Алена, хватит жрать, давай я просто куплю нам путевки. Алена, ты шоколадная девчонка, губы намазаны сгущенкой. Твои глаза, твои цикады, шоколадная нельзя. Алена, ты шоколадная девчонка.